Всем привет, ребята, с вами я, Валера, и сегодня со мной Маша. Всем привет, ребят. И мы сегодня будем гулять по парку. Капец тут елок. Да, вот это, да, куда ни повернешься, везде елка. Береза дословно за елки. Капец. Тут что-нибудь кроме этого есть? Похоже, что нет. Ну пошли куда-нибудь сходим, что ли? Так, вот сюда. Сегодня мы снимаем без Алины. Да, без Алины и без Яны, потому что мы уже, это уже вторая попытка, как мы пытаемся снять. Да. Ну, короче, вот здесь вот тропинка есть. Сюда пойдем. Давай по тропинке. Так, и пошли. Сюда пойдем, сюда. А погоди, нам тут нельзя, похоже. Да, реально. Вау, ребята, смотри, какой. Ребята, посмотрите, какие. Какой. Это красные муравьи. Ребят, не бойтесь, я с ним гусь, потому что они тут своими делами занимаются. А, тут еще сторожи. Угу. Вот они ходят. Ладно, тут не будет. Это еще. Здесь очень много муравейников. Да. Поэтому надо смотреть под ноги. Да, куда наступаешь. Ага. Да там девочки сидят. Ну, какие-то девочки там. Сейчас мы дойдем до Этого места. Да. Ну, вот. Блин, так какие-то ребята еще. Так. Тут какая-то палочка. Ребят, короче, сейчас мы найдем муравейник, и я с вами продолжу. Вот, ребят, еще один муравейник. Ребят, всем привет. Яна к нам присоединилась. И она принесла своих котят. О, Это пушистик. это Пушок. Муравейник. Вот Яна Ничего страшного, мы уже снимали один муравейник. Да. Ой. Яна поздоровался со всеми. Она очень хочет. Она очень хочет. Блин. Он хочет убежать. Кстати, ребят, мы уже почти дошли, так что сейчас мы его отпустим, а то он капец убегает. Так. Ой, конечно, успокоился. Сейчас он опять начнет. мы тут проходим через... Ой, капец. Дерево. Что, беги, малыш? Только вот тут яма. Вот тут яма вообще тут. Ой, котенок что-то сюда не идет. А, Ты сейчас... это же котенок немножечко подвёл. Ой, Может убежать. ребят, вы представляете, мне сейчас так фартануло, я прям чуть не упал. Здравствуйте. Здрасте. Мне очень нравится это место. Ой, повернулся к нам. Опа. Вот он, Да. сидит такой красавец. И, кстати, у нас здесь еще есть резинка. Берем любую палочку. Зашпиливаем ее сюда. Вот так вот зашпиливаем. Вот. Ну-ка, отпусти. Ну-ка. И... О, блин, котенок побежал. Главное, котенка не пульни. Его надо. Сейчас я схожу за ним. Ой, блин, ребят, как... Ой. Поэтому раздеться, ребят, не говорите, что слишком холодно, да? Да, оно вообще на дереве где-то. Капец вообще, ребят. Нам просто неудобно смотреть, потому что солнце светит. Да, вот как бы 1 июня. мая. Ой, какое мая, июня? Ребят, напишите в комментариях. Какое сегодня число? Не, сегодня 1 мая. Напишите, что в мае именно. Скажите, вот напишите в комментариях, сегодня 1 мая или 1 июня. Да, напишите. Посмотрим, кто победит. Да, мая или июня. Май или июнь? А не май или июнь. Так, где там Яна пропала? Так, Яна, кстати, да, пропала. На дереве придумал. Ну, возьми его. Бум-бум-бум-бум. И мы там кое-куда еще пойдем в одно место. Да. Мы потом еще, кстати, в другое место еще пойдем. Так, ну сейчас мы...
Муравейник. Вум-вум-вум. Я... Ой, Так, осматриваемся. Нет, никого нет. опа. Ребят, я сейчас... Она тут капец как мелится. Ребят, я вот ради вас сейчас просто взял и наступил в тот муравейник. И быстро ногу оттуда убрал. И мне капец повезло, что здесь не было... Смотрите, как этот, блин, тут. О, бабочки. Это капец как бесится. Ти-ти-ти-ти. Засада. Так. Бум-бум-бум-бум-бум. Это котята. Я вот так вот. Все пошли. Так, вон Маша. За Машей идем быстро. Сюда, малыш. Так, пошел. Короче, ребят, О, я всё, я вернусь, когда мы уже... Там будем, да? Да, когда будем за забором. И вот, ребят, Мы уже здесь, через забор. да. Сделали. И вот как Вот это как бы наш дом, да. ну, почти. Мы его, правда, не доделали. Но для котят, по-моему, нормально. Да, здесь для котят. Там и лазилка есть, и все на свете есть. Вот. Да, здесь что лишь Ой, пушочек. как всё. И здесь еще для них домик есть. Да, вот домик. Да. А этот играет с палкой. Так. Ну, у нас, Ну, наверное, мы сейчас будем заканчивать. да. Еще не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и ставить колокольчик. А с вами был я, Валера, и со мной была Маша. Пока-пока. Всем удачи, всем пока.